И это моя вторая распаковка. И я купил себе часики, сейчас буду. Вот такие вот прикольные часики. Сейчас я вам покажу, когда открою. Вот такие вот часики. Видите, такого вот. В магазине мне поставили батарейки, они с будильником. Сейчас продемонстрирую. Поставил будильник, что он заработал. Думаю, этот будильник заслужил лайка.